Почему в Европе больше не используют радиаторы? Многие уже давно выкинули это старое решение на свалку, ведь проблемы с отоплением и экономией пространства – это актуальная история, тем более, что сейчас зима. Все дело в том, что там применяют инновационные плинтуса с отоплением. Они полностью заменяют радиаторы, равномерно прогревают помещение и устраняют холодные зоны, так как нагревают от самого пола. Эти плинтуса компактны, стильны и идеально впишутся в современный интерьер. Они потребляют меньше энергии, что позволяет экономить деньги и беречь экологию. Подходят даже для ванных комнат. Установка проста, а экономия заметна сразу. Все подробности и контакты поставщика я выложил на своем канале. Ссылка в шапке профиля.